Уважаемые друзья и подписчики, меняем сцепление на Приора Универсал. Домкрат какой? Бутылочный? Да, туда. Такс. Держи. Сейчас мы уже все открутили. Осталось только поддомкратить двигатель и снимать подушку с коробки. На. Вот. Стойку целиком вытащили, чтобы вот так вот сейчас коробку сюда положить и вытаскивать. С этой стороны стойку не снимали. Просто шрус выдернули, шаровую освободили и наконечник. Сцепление пока не покупали, потому что там хрустит, вернее гудит выжимной. Передачи плохо включаются, но непонятно, с выжимным там беда или целиком будем сцепление менять. Пока что ничего не брали, магазины всегда под рукой, так что сначала решили сделать дефектовку, прежде чем покупать запчасти. Так, все, тут все снято, осталось только открутить коробку от мотора. Короче, коробку сняли сцепление, поняли, что дело не в сцеплении, вызвали специально обученного человека, который у нас занимается коробками. Вдруг познается в беде. Витя разбирает нам коробку. Короче, сборщики коробки перед тем, как продать машину, собрали коробку очень плохо. Витя говорит, что плохо собрали, да, Вить? Плохо. Плохо собрали. Подшипник не до конца был посажен, и из-за этого открутилась гайка какого? Вторичного вала? Первичного вала. И поэтому плохо втыкалась задняя передача и первая передача. Сейчас мы пойдем купим комплект подшипников. Витя нам соберет коробку, потому что мы сами не умеем собирать коробки. Вот. И будем ставить на место. А сцепление стоит валио, причем в идеальном состоянии, поэтому оставим сцепление на месте. Купили новый комплект, ремкомплект на коробку с подшипниками, сальниками, с прокладками. Вот здесь вот старой, ну в этой коробке, что разобрали, обоймы подшипников были пластиковые сепараторы, а здесь металлические в этом ремкомплекте. Ремкомплект фирмы Триали с 8 по 15 типа. Ну хотя они все одинаковые. Вот. Сейчас Витька будет собирать нам карабас. А была, короче, проблема в том, что гайка первичного, да, вала была откручена. Надо показать меньше пизди. Много пиздежа. Гайка первичного вала была откручена, за счет этого, получается, подшипник слез. Вот первичный вал становился на перекос. Закручивать, тогда покажешь, да и все. Сколько